Всем привет, дорогие друзья! Сегодня Артем и котик. И на котик. Ну, мы втроем сегодня. Мы котя не потеряли. Еще котик тут. Так, вот он Котя. Здравствуй, Котя. Мы не будем тратить на это много времени. Да, и в этой серии, во второй части выживания в лесу, куда? Мы будем путешествовать, наверное, потому что... Ну, не будем путешествовать, мы выйдем на улицу, разведем костер. Давай. Давай! Котя, ты не сбежишь. Котя сбежать хочет. А там все равно у него это... Комнатка. Как точка стоит. Вот, поэтому он никак не вылезет. Да, Котя? Да не вылезет. Ты что там грызешь? Не думай диски грызть. Плохо. Да все, давай уже поворачивайся на камеру, иначе я сам... Вот сюда. Да, сюда. Вот здесь. Давай. Вот здесь. Молодец. Все. Это у него комната. Да, у него лазер. Это его игрушка. Так, все. На телефон выходи и меня... Ай, да опять я ударился об эту штуку. Что надоело. Вот это. Угол. Все, Котя, лежи здесь. Пошли. У нас два фонарика. Выходи, только аккуратно, я умоляю. Умоляю. Котя нет. Котя хочет уйти. Но он не уйдет. Да, блин, давай скорее, я Ага. Так, я возьму лазерную указку, чтобы, если он ушел, я мог его пригнать. Не страшно. Свети. Мы вылазим из моей. Ой. Ох, спасибо, оператор. Пожалуйста. Ой, улица. Темно на улице, да? Так, вот мы тут. Короче, получилось так, Что у нас? что мы тут. У нас тут упало. У нас тут падает все. Короче, ладно, давай пошли. Давай. Так, все, снимай меня. Как? Свети на фонарик еще один. Ну, значит, мы разведем костер. Да? Вот у нас так палатка. Посвети на палатку. Такая палаточка. Такая себе палатка. Наш Котя уже хочет уйти. А, блин, не загораживаю ведь. Угу. Открыть. Да пошли уже. Ладно. Котик, кс-кс. Да я тебя не видно, тебя нифига не видно. Да меня, блин, я тоже меня тоже. Всем здрасте, оператор. Так, все, вон там. Все, пошли. Так, вот здесь разведем костер, да? Да возьми ты один свой фонарик. Мне Хорошо. жалко, что ли. Ой, простите. Мы сюда поставим фонарик. И пусть светит. Я вот здесь разместюсь. То есть здесь у меня будет все, что. Так, ну, у нас сын, вернее, да? Да. Поэтому сделай так много. Да, Котя. Котя здесь сидит. Котя. Иди бегай. Смотрите, ран. Давай уже скорее. Ладно. Сейчас. Котя, сюда иди. Ладно, будь сюда, посмотри. Он там сидит. Плохой. Так. Не облокачивайся, а то упадет. Ладно. Так. Разводи костер, найди ветки. Вообще здесь очень темно, я тебе говорю. Ладно. Так, все, я пошел спать. Я спать. Все, я спать. Включай свет. 10 минут спустя. Хорошо. О, утро. Утром. А где Ина? Где Ина? А может она в палатке спит? Так, я не знаю, где она. Не знаю, что. Даже мы фонарики оставили. Включенные фонарики. Я не знаю, где Ина. Я не знаю вообще, где она. Да. Так,
Ладно, что я улыбаюсь? Угу. В общем, мы ходим. Секунду, подождите. Секундочку только. Час спустя. Час уже прошел. Я не знаю. Слышите? Слышите? Так. Очень страшно. Да, я не знаю, что делать. Опять. Только я хотела уйти, но опять. Слушайте. Слушайте. Ладно, я пойду. Сяду в свою кровать и буду снимать видео. Так. День. Да? Эй, Артем, это я не Ой, пришла. господи, ты меня напугала? Здравствуйте все. Простите, что я Утро. долго просто Хорошо. немного заблудилась. Хорошо, ладно. Знаете? Угу, все. Забыла фонарик забыла. Фонарик забыла, поэтому заблудилась. 5 часов спустя. Уже вечер. Всю ночь, давай пошли. Ну, не, Кстати, наш вечер. костер уже готов. Где-то он горит. Ну, он здесь. В общем, темно. Да? Подключи звук. Так. Значит, получается... Выключи свет. Так. Мгм. Ой, ночь настала, блин. Вы меня не видите, к сожалению. Все, спасибо. Держи свой Спасибо. Спасибо. фонарь. Солнышко, сияй. У кого сильнее солнышко? Конечно же у меня. Оно у меня даже больше. Что у меня? Да пошли. Ладно, залазим в палатку. А на этом все. Всем, кому понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал Мистер Тёма. Всем пока. Пока-пока. Так, ладно. Так, ну все. Хорошо. Всем пока. Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал, чтобы мы прожили и эту ночь тоже. Кстати, а где Тёма? Что-то я его не вижу. Блин, где Тёма? Ладно, поставьте лайк, чтобы мы нашли Тёму, и в следующей серии он уже к нам пришел. Всем пока. Пока-пока.